Встречаются очень часто, они друг друга запрошують. Они приходят друг к другу в гости. Они дарят подарки, цветы дарят. Дружат с ними и любят друг друга. Они еще признается в любви. Они дарят цветы, они водят девушек в ресторан. Любовные записки пишут. И они романтически уже настраивают. Дарят подарки, начинают встречаться, э, заигрывают э, друг другу, э, ходят в кино, в кафе, начинают выражать свою любовь. Они говорят комплименты, все на свидания ходят. Как папа проявляет любовь к маме? Он ее обнимает э, и любит ее. И целует. Папа делает маме еду вкусную, поддерживает и не ругается. Он ей помогает. С утра дает ей кофе с бутербродами в кровать, целует иногда щечку и делает приятные комплименты. Там. Мама им управляет и любовь тем, что она его любит. Делать, но когда я ей... Например, она готовит его еду любимую. Ну, обнимается. А дальше я не знаю. Целую щечку. Дальше я забыл, что. Обнимаю. Я думаю, не смогу. Детей. Делать ему вкусную еду. Тоже целуют щечку иногда и... Ну, мама иногда свою любовь проявляет, она ему помогает. Ести ему готовит. Ну, это ведь то, папа любит покупать ему новый телефон. да. я спала, папа приехал, мама попросила папу шурупчики закрыть для картины, которую мама вышла, и он это сделал с радостью то же самое что мама в папе за рублей гроши дверь ей машина открыла. помогает ей дарит друг другу подарки одна вечно обнимает его когда ему скучно носит в кровать ему кофе обнимает бывает три ужин в постель приносит не, не кричат на друг друга э -э помогают друг другу. А папа к маме? Так же самое. Папа любит маму, потому ей подарки, дары, и, и в кровати ложить. Да. Согревает ее они любят друг друга и делают все так, чтобы, чтобы эта любовь не исчезла.